Иммунити – первые и единственные в мире натуральные капли, способные укреплять иммунитет и на 75% подавлять патогенную микрофлору, делая организм здоровым. Это революционное открытие сибирских ученых в укреплении иммунитета и в борьбе с вирусами. Это уникальный синтез из густых, жидких субстанций и лечебных трав, мягко способствует повышению активности иммунных клеток, не нарушая при этом биохимические реакции организма. Это природное, мощное и грозное оружие против любых опасных вирусов, бактерий и спор грибков. Приобрести иммунити и защитить всю семью вы можете по ссылке в описании.